Николаевич. Вы директор. Да, директор Механомонтаж 2010. Расскажите, пожалуйста, каким чином вы доучились до да. Валентин Владимирович предложил отремонтировать вот, этот, вот эту машину. Вот. Сегодня ее утром загнали, и вот мы сейчас занимаемся. Сегодня работать до темна чтобы закончить. не закончим, значит, завтра до победы. Вот. Чтобы сделать эту работу качественно, чтобы там наши солдаты к нам претензий не имели, меньше было покалеченных. Чем быстрее, и чем качественнее мы эту работу делаем, тем там меньше будет жертв. Если Если будет предложение, будем делать, что делать. Надо в армии понять.